вопрос? Oui, ah bah. Такой вопрос. После «La Symphonie» сейчас объявили о том, что новый набор, там, Моцарт заново. Вы к нам приедете с Моцартом в Россию, как Сальери? Surprise. On peut pas, je ne peux pas jamais révéler. Ничего не могу сказать вам. Ce sera une surprise. Mais peut-être. Кто знает, возможно. Qui fait, c'est moi? C'est qui fait du bruit? Тот, кто расшумелся. Non, en fait, voilà, c'est-à-dire que on en a parlé. Мы обсуждали такую вероятность. Et le résultat est que. Не стоит, пока не стоит. Вот это результат разговора. Да. Vous le saurez vite. Hein. On espère, moi j'aimerais aussi, j'adorerais défendre ce rôle Он ici. бы с удовольствием приехал сюда с этой ролью. Ouais. On verra, on verra. Посмотрим. Oui. Еще вопросы? Bonjour Laurent. Bonjour. Je ne parle pas français, unfortunately. Но мне вспомнился по поводу ролей мерзавцев один комментарий. В русском языке есть такое стихотворение о несправедливости жизни к хорошим людям, которое заканчивается строчкой «И смеется стареющий Яго». В связи с этим такой обширный вопрос. Насколько сложнее или проще играть персонажей, о которых у людей уже сложилось какое-то четкое представление? То есть мне вот не кажется, что Яго прямо однозначный мерзавец. И сразу некоторое продолжение. Помимо того, что какие-то литературные персонажи, не знаю, фильмы, персонажи, о которых у людей уже есть представление, играть роли, на которых уже были какие-то известные актеры, то есть, например, Дон Жуан, то есть играть чужую роль, потому что европейцы, например, очень любят конкретных актеров на определенных ролях, и им всегда сложнее принимать другого актера в роли персонажа. Сколько тут вопросов было в одном вопросе? Donc alors la première question c'était. Какой был первый вопрос? В общем, вопрос состоит из двух частей. Трактовку, да? Да, трактовку. Comment tu joues les personnages qui ont déjà l'image dans l'idée des gens? Vous savez, c'est comme l'histoire d'un livre qu'on lit. Знаете, это как история книги, которую ты читаешь. Et qu'ensuite on voit le film. А потом смотришь фильм. On est toujours frustré de voir un film d'une histoire qu'on a adoré lire. Нам всегда немножко тревожно смотреть фильм по книге, которую нам очень понравилась. Parce que le film ne montre qu'une image de quelqu'un d'autre. Потому что фильм показывает только картинку, увиденную кем-то другим. Et qui n'est pas forcément sa vision à soi. И она не всегда совпадает с тем, как это мы представляли сами. Donc l'intérêt dans l'histoire n'est pas de plaire, en tout cas à la version originale, en tout cas de vouloir suivre un moule de quelque chose qui existerait déjà. Поэтому интерес не в том, чтобы 100% передать оригинальное видение. Moi j'essaie de proposer à chaque fois une version nouvelle, personnelle. Я всегда пытаюсь придумать новую версию, передать что-то личное в персонаже. Et ça rejoint aussi la question au sujet de comment faire pour reprendre un rôle qui a déjà été tenu par quelqu'un. И, соответственно, с этим мы переходим к вопросу, как играть роль за кем-то другим. Je ne copie jamais. Я никогда не копирую, никогда не подражаю. Quoi qu'on fasse, on sera toujours comparé à celui qui a fait le rôle avant. Что бы ты ни сделал, тебя всегда будут сравнивать с тем, кто играл до тебя. Donc, le meilleur moyen de ne pas comment dire, jouer à ce jeu de la comparaison, Поэтому лучший способ избежать этого сравнения, c'est d'en faire quelque chose de complètement différent, en tout cas de l'aborder avec quelque chose de plus personnel. это сделать что-то совершенно другое и добавить себя в роль. Par exemple, quand j'ai repris le rôle de Salieri, puisque vous connaissez ce personnage, Например, когда я играл Сальери, так как вы знаете этого персонажа, j'ai dit au producteur qui m'avait appelé pour reprendre le rôle, j'ai dit, écoute, moi, je connais bien Florent, d'accord, il a sa personnalité, son univers, sa voix, son physique. я сказал продюсерам, вы хорошо знаете Флорана Мота, вы знаете, какой у него голос, какая его внешность. Je ne vais jamais faire du Florent Mott. Я никогда не буду играть Флорана Мота. Il a ses qualités, il a sa façon de le faire, et moi, je vais amener ma version. У него есть свои положительные стороны, он играет по-своему, но я создам свою версию. Avec mon identité, mon physique, ma voix. С тем, кто я есть, с тем, как я выгляжу, с моим голосом.
Et voilà, et je me suis donc, j'ai fait ce que je fais à chaque fois, c'est-à-dire que je vais chercher la biographie du personnage qui existe déjà, s'il a déjà existé. И я сделал то, что я делаю всегда. Сначала я иду искать биографию персонажа, если она существует. J'essaie de savoir qui il était dans la vie réellement. Я пытаюсь понять, кем он действительно был в жизни. Je prends donc un petit peu de ça. Je prends les demandes du metteur en scène. Я беру немножко из биографии, немножко пожеланий постановщика. Et je prends des choses en moi. И я черпаю во мне. Pour créer une sorte de pâte. Чтобы создать общее тесто. Et avec ça, voilà, je propose quelque chose de différent. Par exemple, sur le Salieri, j'en ai fait un personnage beaucoup plus autoritaire. И это позволяет мне создать что-то свое. Например, Сальери в моем исполнении был более авторитарен. Qui accentue d'autant plus la brisure lorsqu'il chante et là, lorsqu'il montre réellement ses failles internes. И он показывает свои трещины, свои внутренние разломы. J'ai pris une lentille de couleur bleue pour changer de couleur au niveau d'un œil. У меня одна линза была голубой, чтобы изменить цвет одного из глаз. Pour montrer la dualité en lui, le feu, la glace, la colère, l'admiration, la jalousie, etc. Чтобы показать двойственность этого персонажа. Огонь и лед, ревность, чувства, которые его пожирают. Je mets une multitude de détails. Chaque fois que je fais un rôle, il y a beaucoup de détails et je sais que sur l'ensemble des détails, les gens vont peut-être apercevoir que 30% du travail. Каждый раз, когда я создаю персонажа, я насыщаю его множеством деталей, хоть я и понимаю, что потом люди, может быть, разглядят 30% моей работы. Et par exemple, quand tu dis Iago n'est pas un personnage, n'est pas un salaud pour toi, И, например, когда ты говоришь, что Iago для тебя не мерзавец, c'est ça qui le rend intéressant. вот это в нем и интересно. Quand je joue, si vous me voyez souvent sur scène, lorsque je joue un salaud, j'en ai joué plusieurs, Когда я играю мерзавцев, а я их сыграл немало, je veux toujours le rendre sympathique et agréable. я всегда подаю их как приятных персонажей. Donc les gens se disent mais merde, mais pourquoi je l'aime ce mec, pourquoi j'aime ce personnage alors que c'est un salaud. И люди говорят себе, ну почему я люблю этого персонажа, ведь он мерзавец. Parce que moi, alors, ce que je dis en général, c'est que je crée un personnage qu'on adore détester ou qu'on déteste aimer. Я создаю персонажа, которого обожают ненавидеть или ненавидят любить. Parce que dans la vie, c'est comme ça. Dans la vie, lorsque vous rencontrez un vrai salaud, Потому что оно так в жизни и случается. Если вы встречаете настоящего мерзавца, celui qui va vous trahir, того, кто предаст вас, c'est celui qui vous tape dans le dos avec un sourire. это тот, кто воткнет вам нож в спину с улыбкой. Et que vous trouvez super sympa. И вам всегда казалось, что вообще очень милый человек. Si le mec il arrive en disant je suis un salaud, Если бы человек видом показывал, что он мерзавец, c'est mort. ну, у него бы ничего и не вышло. Va-t'en, salaud, au revoir. C'est pour ça, on se fait trahir que par les gens qu'on aime. Donc un salaud on doit l'aimer. Человек, который предаст нас, это всегда люди, которым мы доверяем, которых мы любим. Поэтому я создаю мерзавцев, которых любят. Merci, Laurent. Oui, c'est fini. Bonjour. Ah, oula. Bonjour. It's me. It's me. Месье Лоран, вы озвучивали телевизионную версию фильма «Призрак оперы». Озвучивали призрака. А подскажите, а не хотелось все же сыграть вам этого призрака? Все же роль роковая такая и яркая. И вообще, какую-нибудь еще роль в мюзиклах Эндрю Лоя Вебера вы бы хотели сыграть? Merci. De rien. Alors oui, moi, c'est-à-dire que j'ai deux spectacles qui m'ont motivé à faire ce métier. C'est Два спектакля сподвигли меня заняться этой профессией. le premier que j'ai entendu à 17 ans. Quand j'ai vu 17 ans, j'ai entendu Starmania. В 17 лет я услышал Старманию. Et ça m'a donné envie de changer de situation. J'étais peintre, graphiste peintre, et je suis devenu chanteur à cause de ce spectacle. Тогда я был художником, и именно благодаря этому спектаклю я захотел стать артистом. Ça, c'est pour la version française. Это что касается французских Et мест. pour la version américaine et anglaise, j'ai découvert le musical à la Broadway West End en écoutant Jesus Christ Superstar de Andrew Lloyd Webber. Что касается американских мюзиклов, я открыл для себя Бродвей с «Иисус Христос суперзвезда» Ллойда Вебера. Voilà. Donc à cet âge-là, j'avais 17-18 ans. Mon rêve, Тогда было 17-18 лет. je me suis dit, moi je veux faire ça, ce métier. Et ce que je veux faire, c'est travailler un jour pour Luc Plamondon. И я сказал себе, вот, это моя мечта, чтобы это стало моей профессией. И я мечтал бы однажды работать с Пламондоном. Donc, et jouer dans un spectacle à lui. Et
un jour je travaillerai pour Andrew Lloyd Webber. И однажды я сказал себе, однажды я поработаю с Верби. C'était deux rôles, deux buts dans ma vie. Две роли, две цели в моей жизни. Parce que quand je fais quelque chose, j'aime bien le faire à fond. Et je me suis dit, si je fais du musical, je veux aller travailler avec les deux plus grandes références pour moi. Потому что если я что-то делаю, я это делаю на полную мощность. Я сказал себе, если я буду артистом, я должен работать с двумя самыми великими людьми в этой области. Donc en 2001, je suis entré dans Notre-Dame de Paris. В 2001 году я начал играть в Нотр-Дам-де-Пари. Donc là j'ai fait, premier rêve, Plamondon, ça y est. Вот она первая мечта, Пламондон, получилась. Et deuxième rêve, c'est en 2005, avec le Fantôme de l'Opéra, où j'ai travaillé donc avec Andrew Lloyd Webber et son équipe à Londres. И вторая мечта, в 2004-2005 году я озвучил «Призрака опера» с компанией. Voilà, où j'ai eu l'occasion d'enregistrer au Palace Theatre à Londres. Я записывал эту версию в Лондоне, в Palace Theatre. Voilà, où il créait Woman in White en même temps dans les couloirs, enfin, dans le théâtre. The Woman in White, c'est un autre... Да, и параллельно там репетировался другой мюзикл, и я встречал артистов в коридорах театра. Voilà. Donc pour moi, voilà, le jour où j'ai travaillé pour Andrew Lloyd Webber, qu'il est venu me voir et me parler avec son assistant Simon Lee et nous diriger sur la voie du fantôme, pour moi c'était un rêve qui se réalisait. Для меня это была настоящая мечта, когда пришел Ллойд Вебер вместе со своим ассистентом поговорить со мной о роли. Была настоящая мечта. Donc oui, c'était incroyable et je me suis dit, je veux continuer, je veux retravailler un jour avec Andrew Lloyd Webber. Это было действительно невероятно, я сказал себе, я хотел бы еще поработать с ним. La partition est magnifique, la partition du fantôme est sublime à chanter. Музыка «Призрака оперы» невероятная, это очень интересно петь. Et le jour en fait où ils ont fait les auditions pour le spectacle à Paris, и когда они проводили кастинг для спектакля в Париже, j'étais parti 2 mois en Corée pour créer le rôle de Salieri dans le Mozart l'Opéra Rock. Я как раз был в Корее с Моцартом в рок-оперой, уехал на 2 месяца в Корею. Les castings ont eu lieu le premier jour où je suis parti et ça s'est fini le dernier jour où je suis revenu. Enfin, И вот первый день я уехал, это было начало кастинга в Париже, я вернулся в последний день кастинга. J'étais oh non, pourquoi, why. Et en fait, malheureusement, le théâtre a brûlé, donc ils n'ont jamais joué le Fantôme de l'Opéra à Paris. И, к сожалению, этот театр, в котором должен был играть «Призрак оперы», сгорел, так что в любом случае «Призрак оперы» в Париже не состоялся. Потом театр, сейчас вирус. Je fume pas, c'est pas moi qui ai... Это не он, он курил не он. Donc voilà, je dis qu'il y a un destin. Peut-être qu'un jour je jouerai, je serai... Но я верю в судьбу, и однажды, может быть... Peut-être un jour j'aurai l'occasion de jouer réellement sur scène en premier fantôme, puisque là en l'occurrence je suis la seule voix française qui existe du fantôme, puisque... Я все-таки единственный человек, кто озвучивал «Призрак оперы», единственный французский голос «Призрака оперы». Vous savez que j'ai fait beaucoup de concerts dans le monde grâce à ce film. И вы знаете, что благодаря этому фильму я дал много концертов по всему миру. Parce que le fantôme de l'opéra est celui qui a le plus de fans au monde. Il y a des millions et des millions de gens qui suivent. Потому что у «Призрака оперы» миллионы и миллионы поклонников по всему миру. Et du coup, pour tout le monde, pour ceux qui adorent l'histoire, elle se passe à l'Opéra Garnier, à Paris. И для тех, кто знает историю, кто обожает ее, все знают, что действие происходит в опере Гарнье в Париже. Donc forcément, la voix du fantôme, le fantôme parle français. То есть, по идее, «Призрак оперы» француз, или должен говорить по-французски. Donc tant qu'ils n'ont pas refait le spectacle dans un théâtre. Поэтому пока какой-то театр не поставил новую версию французского «Призрака оперы», la seule voix qui existe en français. Единственный французский «Призрак оперы», голос «Призрака оперы». Mais bon, moi je suis un grand fan de Ramin Karimlo, de Alfie Bo, qui ont joué le rôle tellement bien que... Я обожаю оригинальных артистов, которые играли в этом фильме. Ramin Karimlo, Alfie Bo, Michael Crawford, tous ces gens qui sont incroyables, des voix sublimes. Все эти артисты с невероятными голосами. Voilà, donc... mais un jour peut-être. Может быть, я все-таки сыграю. А какие места вы посетили уже в Москве, достопримечательности? Что больше понравилось? Alors, quand je suis resté bloqué à Moscou pendant 2 semaines, Когда я на 2 недели застрял в Москве много лет назад, j'ai visité la ville le jour et nuit. Я все видел в Москве и днем, и ночью. Je connais tout, Moscou, je connais tout, j'ai découvert tout, des fois j'étais pas trop clair dans ce que je faisais. Тогда я увидел все, но, может быть, не всегда я видел ясно, но... Il y a des choses que je ne retrouverai jamais, vraiment je sais pas où j'étais.
Мне кажется, я не все места смогу найти, потому что я вообще не понимал, где я. Je me souviens d'un building où j'ai pris un ascenseur. Я помню какое-то здание, где я поехал на лифте. Et je devais aller donc au restaurant qui était dans un restaurant sublime avec une vue magnifique sur Moscou, mais tout en haut de Какой-то l'immeuble. невероятный ресторан на самом верху. Sauf que pour arriver jusqu'à ce restaurant, les étages, rien ne déconstruit. Но чтобы доехать вот до этого ресторана, вообще сами этажи были еще не построены. Il y avait juste un ascenseur avec des fils autour et des bouts Был de... только лифт и вокруг кабели. Voilà, donc vous voyez des trucs qui pendaient, des bouts de ferraille, Я des видел, machins. как все свисало. Et je dis, mais pourquoi il n'est pas fini le И building? я задавался вопросом, почему здание это недостроено. Ils ont dit, bah, ils ont arrêté la construction. Они сказали, ну вот мы. Ceux qui ont réussi à payer, c'est ceux qui ont juste fini le restaurant, donc il n'y a que le restaurant. Только в итоге получилось достроить ресторан, только на него хватило денег, поэтому ресторан. C'est original. Это все-таки необычно. Bon, voilà, Moscou, c'est ça, c'est qu'il y a des belles choses. Il y a bon, évidemment le Kremlin, toutes ces bâtiments, ces bâtisses. Для меня Москва в этом. Тут, конечно, множество прекрасных мест. Кремль. Voilà, des églises, des choses. Hier, j'ai fait un tour en bateau. Вчера я совершил прогулку на кораблике, посмотрел много всего красивого. Voilà, musée impressionnisme, il y a plein de belles choses. Музей, тут столько всего. Et voilà, moi je suis un fan aussi de l'impressionnisme. И здесь есть прекрасный музей импрессионистов, а я большой поклонник импрессионистов. Donc voilà, mais Moscou est très complexe et je pense que je vais essayer de revisiter Moscou en étant plutôt plus clair dans mon esprit. Москва — это большой, очень интересный город, и я надеюсь, что еще смогу прогуляться по Москве с более ясным разумом. Bonjour. Bonjour, Laura. Où êtes-vous? Ah oui. Продолжая тему персонажей, так как мы увидим вас в Дон Жуане, хотела спросить ваше отношение к самому персонажу Дон Жуана. И рады ли вы, что вы играете именно Дона Карлоса, а не самого Дон Жуана? И хотели бы вы быть Дон Жуаном? Je suis pas assez beau pour faire Don Juan. Я не такой уж красавчик, чтобы играть Дон Жуана. Mais non, non. Alors vous savez, c'est assez étrange parce que, alors Don Juan, il y a plein de versions, hein, il y a plein de versions du personnage. Знаете, это странно, потому что у Дон Жуана множество вариантов, множество различных персонажей Дон Жуана. On ne sait pas s'il existait vraiment, ou si c'est un mélange avec d'autres personnages. Мы не знаем, существовал ли он на самом деле, или это какая-то смесь реально существовавших людей. Après voilà, je suis très content de faire ce rôle dans ce spectacle parce que l'équipe est formidable. Я очень рад играть в этом мюзикле, потому что команда просто невероятная. Je m'entends très bien avec Gianmarco, qui est un ami que j'avais adoré dans un rôle dans une version de Juliette et Roméo en Italie il y a très longtemps. Я большой друг Джанмарко, который играет Дон Жуана, и которого я знаю по роли в мюзикле «Качанте» Джульетта и Ромео, в котором он играл давным-давно. Voilà. Et c'est vrai qu'on se suit un peu depuis longtemps sans jamais se rencontrer, et là on s'est rencontrés. И с тех пор мы следили за карьерой друг друга, но так никогда и не пересекшись, и вот сейчас мы пересеклись. Donc l'amitié entre Don Carlos et Don Juan est réelle, on est vraiment comme ça dans la vie. Поэтому дружба между Дон Жуаном и Доном Карлосом настоящая, мы действительно дружим в жизни. Et après voilà, tous les autres personnages, il y a des Québécois, il y a des Français, enfin il y a des danseurs espagnols. Franchement, c'est très coloré. И в этой команде есть и квебекцы, и французы, и испанские танцоры. Это очень разношерстная, очень цветная, яркая команда. Voilà, et vous savez, quand il y a des Espagnols dans une troupe, en général, vous commencez la soirée tranquillement et ça finit, on pousse les chaises, les tables et tout le monde.